Свич вскрывается легко, и внутри мы видим самое сладенькое. Стем имеет две направляющие, так называемые рельсы, между которыми есть продольный выступ. В свою очередь, направляющие нижней крышки имеют ограничители для такого строения. И вместе со стемом создается безупречный плавный ход, который заставляет магнитные свечи сильно нервничать. Зазоры в таких направляющих минимальные, и сюда просто напрашивается качественная смазка.